Да-да. Раз, два, три, четыре, пять. Начнем буквы изучать. Они учиться не желают, лишь в попыты все играют. Скучный, чтоб урок сорвать, надо львенка разыграть. Кто меня так разыграл? На мочалке я помчал. Как же мне остановиться? Как заставить их учиться? Самолетики пустили, тем меня вы разозлили. Тут детишки испугались и под парты все забрались. И пока я очень злился, обучение план родился. Чтоб урок бодрее стал, в краску я пупыт макал. Сам пупыт я нажимаю, на нем буквы проявляю. Классный урок! Все, конец! Звонок звучал, класс домой весь побежал. Детки под окном стояли, мне прощание писали. Но с ошибкой написали, буквы верно поменяли. Круто! Вот сигналы зазвучали, на работу мы помчали. Как вчера мы уходили, кучу вещи все свалили. Фартук мой! Нет, фартук мой, но останется со мной. За штаны мы с братцем дрались, вот и штаны те разорвались. Наконец все поделили и к работе приступили. В шахте очень мало были, ничего мы не добыли. Гномы в домик зашагали, снова в кучу все бросали. Чтобы вещи не искать, в шкафчик нужно их убрать. Шапки шкафчик вам укажут, нужный цвет они подскажут. Чтобы быстро собрались и за фартук не дрались. Пришло время собираться. Стали все за шкафчик драться. Один фартук разорвали, так что шкафчики упали. Пока фартук выделили, вы кристаллы не добыли. Я ключи цветные дам. Шкаф откроется лишь вам. Супер! Гномы время не теряли. Быстро шкафчик открывали. В шахту мигом прибежали и к работе приступали. Камни гномы разбивали и кристаллы доставали. Время мы уж не теряем, кристаллов много добываем. Тут варенье содержалось, но чуть-чуть его осталось. Банкой тряс и ей махал, каплю джема я достал. Хлеб и джем в рулет скрутил, сладость я не ощутил. Львенок, к нам скорее мчи, много фруктов нам тащи. Вот к деревьям подъезжаю, фруктов тут насобираю. Ничего я не сорвал, больно с поезда упал. Пнул я дерево в ответ, был я яблоком огрет. Надо механизм собрать, чтобы дерево пинать. По деревьям постучали, урожай насобирали. Вишню, сливу я пинал, много фруктов я набрал. Все в свой поезд загрузил, горком в землю добурил. Печку папа растопил и варенье наварил. Три варенья положил, хлеб в рулетик закрутил. Вот, сыночек, жуй скорей, мой рулет теперь вкусней. Он красивый, спору нет, только свой скручу рулет. Толще хлеба будет джем. Вот такой рулет я съем. Вот это вкуснотень. С неба на шарах спустился, очень мягко приземлился. Змей бумажный пролетал, он на дереве застрял. Дергал, дергал и кряхтел, крепко в ветках я засел. Шарик быстро надуваю, я лошадку собираю. Мчусь на помощь я вперед. Кто же на пути встает? Кто меня ронять посмел? Кто так быстро пролетел? Эй, нахал, ты не спеши и прощение попроси. Ты, макака, не серчай. Вот, монетку получай. Фокус-покус, веселей. Получи букет скорей. Как же мне вперед прорваться? Как на выступ мне забраться?
Знаю, знаю, что, быть может, бабочка мне тут поможет. Бабочка мне помогла, только впереди гора. Что за ящик ко мне скачет? Что внутри себя он прячет? Быстро ящик открываю, радугу я выпускаю. Я по радуге взбежал, змею хвост освобождал. Радужная горка! Класс! В фильме «Чудище шагало», тут сестренка прибежала. Чтобы телек не мешал, паузу на нем нажал. Книжку тут сестра открыла, нас в нее вдруг утащила. Сестру в башню заточили, меня в латы облачили. Башня монстр то охраняет, на меня он наступает. Пульт дракона в нос ударил, дятла в паузу поставил. На дракона пульт направил, но сестру застыть заставил. Долго я на кнопку жал, но в дракона не попал. Наконец-то я попал! Ворон пульт мой отобрал! Не умею я летать! Буду я сестру спасать! Сестру в тачке покатил! Ворон монстра разбудил! Надо мне уж поспешить, чтоб внутри него не жить! Конец книжки пробежал! Точку с пола я поднял! Нет, не буду я швырять! Точка тут должна стоять! Вот истории конец! Всех я спас! Я молодец! Надоело мне играть! Буду просто отдыхать! Ну-ка, смайлы, вылетайте! Львенку вы урок задайте! Смайлы в комнате летают! На меня все нападают! Мозг я свой на всю включаю! Как поймать их всех, я знаю! Я к компьютеру примчал, папку нужную создал. В нее смайлики влетают и назад не выбегают. Вот подушку запускаю и ловушку закрываю. Меня смайлы обхитрили, на диване окружили. Пора мне чуть-чуть вздремнуть, лечь немного отдохнуть. Смайлов снова обхитрил и розетки все закрыл. Фейс ID меня считал, внутрь смартфона я попал. По иконкам я взбираюсь, к батарее направляюсь. Я крутяк, всех обхитрил, и смартфон я разрядил. Смайлы все скорее летите и розетку мне найдите. Зарядиться вам не дам и розетку не отдам. Ура, я победил, класс. Мой попыт, отдай его. Это, братец, все мое. Чтобы братца обхитрить, попыт надо отпустить. Пока братец мой валялся, классный мне попыт достался. Буду я сама играть, все пупырки нажимать. Папа, папа, покажи, что вот это, расскажи. Это чтоб лепить пельмени, если много в тебе лени. Тесто, фарш мы загружаем, крутим и пельмени получаем. Фарш отсюда убираем, тесто чуть мы украшаем. Дрожже внутрь добавляем, блин с дрожже мы получаем. В печь его быстрее сую, съестной попыт достаю. Пальцем их чуть-чуть давлю, и пупырки я жую. Малыши, вы уходите, мой попыт вы не просите. Малышня, сюда бегите, вкусный вы попыт берите. Вместе дружно нажимаем, вкуснотень втроем съедаем. А жадине мы скажем «бе». Мы на горку заползаем, быстро вниз с нее съезжаем. Мчимся вниз, затем взлетаем, от батута отлетаем. Мы летели, веселились, в шарики мы приземлились. Я в бассейн не попал, все я соки расплескал. Я ошибку исправляю, все бутылки наполняю. Мы бутылки похватали, в аэротрубу погнали. Мы летали и парили, только сок опять разлили. Что-то сок внутри замкнул,
сильно ветер вдруг подул. Из трубы мы вылетали, в вагон горок мы попали. Поезд скорость набирал, зигзаг круто выполнял. Круто все мы веселились, только соком мы облились. За рычаг плащ зацепился, поезд в бок наш покатился. Поезд тут не тормозил, в магазин он зарулил. Мы с друзьями удивились, у всех крышки появились. Сок теперь из крышек пьем, сок теперь не разольем. Грузовик по кочкам мчался, груз опасный потерялся. А колеса все крутились, бочки с кузова скатились. Радиация сверкала, всех в мутантов превращала. Светик сильным сразу стал, бочку он рукой поднял. Капля на грибок попала, в небо Цветика подняла. Некогда тут веселиться, трудно Цветику спуститься. Грузовик мой подъезжает, Цветик бочки загружает. На отходы жук попал, огроменным сразу стал. И пока погрузка шла, микробов муха принесла. Огроменными те стали, на цветочек нападали. Начали летать, вонять, надо их скорее убрать. Раз, два, три, четыре, злючек меньше стало в мире. Мы к вулкану быстро мчались, только вверх и не забрались. На подмогу жук примчал, грузовик он вверх толкал. Бочки вверх мы затащили, в лаве мы их растворили.